Здорово, народ. Смотрите, что у меня на столе. Но такой штуки у меня никогда в ремонте не было. Я в первый раз ее вообще в руки взял. Вот эти 4 болта открутил и снял верхнюю крышку. Здесь были 204 щетки. В таких же колодцах примерно, как и болгарки макитовские. Но вот такая вот такой вот мощный мотор здесь вот так закручен. И я так понимаю, доступ к нему вот через эти болты. А знаете, какая жалоба на этот отбойник? Он работает идеально, он долбит как экскаватор. Звуки посторонние. Во время работы. Без работы звуков посторонних я не услышал. Будем скрывать. Искать посторонние звуки. Ну вот, например, я вижу, что напрашиваются вот эти 4 болта. Раз, два. И 3-4 вот, которые в голубом корпусе. Это мы ручку открутим. Дальше будем думать. Ну и сняв эту крышку, вижу такую картину. Кривошип у нас находится вот здесь. То есть у нас редуктор остался вот в этой ручке. То есть еще придется вот эти 4 болта откручивать, чтобы вскрыть редуктор. Ну, вот этот подшипник шелестит. Ну и не знаю, можно еще попробовать вскрыть крышечки пылезащитные и посмотреть, что с сепаратором. Значит, смотрите, для того, чтобы вынуть якорь, для этого не надо откручивать вот эти вот болты, они нужны для других целей. Откручиваем гайку, здесь не забываем шайбочка на крыльчатке, вот она выпала, и снимаем крыльчатку. И чтобы снять якорь, внимательнее с резьбой. У меня молоток медный, и то я стучу аккуратно. Не вздумайте бить обычным молотком. Все, якорь вынули. Состояние якоря на вид хорошее. Задний подшипник якоря, мне кажется, гремит. Однозначно. Но еще есть смысл посмотреть, что с редуктором. Не думаю, что там будут сильные проблемы. Основная нагрузка... Хотя... Основная нагрузка, мне кажется, ложится вот сюда вот, на подшипнике кривошипа. И просто отвертками делим редуктор, вот здесь специальные пазы есть, делим редуктор пополам, делим корпус редуктора пополам. Как я и ожидал, в редукторе все идеально, все подшипнички классные, шуметь вот реально нечем. Значит, смотрите, народ, я все-таки пришел к выводу, что посторонний шум исходит от заднего подшипника якоря. Передний тоже немножко шумит, но в пределах, в принципе, на всякий случай его тоже можно было бы поменять. Оказывается, для того, чтобы разделить корпус редуктора, не надо откручивать ручку. Корпус редуктора держится этими же длинными болтами, которые его крепят к самому отбойному молотку. Поэтому вот уже собрал я его. Сейчас буду снимать подшипники на якоре. Значит, вот смотрите, народ. Если повернуть шатун, а потом потянуть его вот сюда в сторону зубьев якоря, да, то можно достать поршень. И я так понимаю, что если поставить на двигатель отбойник, то сюда же выпадет и ударник, блин. Ну, одной рукой я его вытащить не могу. Сейчас посмотрю, что да как. То есть колечки меняются, можно поменять просто. Но тем не менее у нас еще здесь целый ударный механизм есть. Вот это поршень, то ударник. Для сравнения кладу ладонь. Такие вот размеры. Такая мощь. По-хорошему ударник бьет вот этой вот частью по байку, ну или по пике, я не знаю, я еще не в курсе, что тут, и схему не изучал. Но вот эта вот ударная часть ударника, она в принципе не имеет никаких повреждений. На вид она как будто бы только что с завода. И сам ударник повреждений не имеет никаких, ничего. Колечки, мне кажется, немножечко сплюснуты, да, плоские, или нет? Или это мне только кажется так? Мне кажется, чуть... Ну, вообще есть смысл их поменять, у меня просто нет в наличии.
Думаю, вот это и вот это два одинаковых колечка. Вот если их заменить... Ну и смазку, если вы заметили, я ее удаляю старую, для того, чтобы положить новую. Не знаю почему, но в редукторе я вижу остатки желтой смазки. Неужели родная смазка сюда идет желтого цвета? И гильза внутри, сюда не видно сейчас, она имеет где-то миллиметр люфт такой на продольное смещение. Где-то миллиметр. Вот я не знаю, должно быть так или нет. В любом случае я вычистил кривошипную камеру от смазки, очистил сам кривошип, поршень, ударник. Вот слышите стук? Вот туда-сюда ходит гильза внутри. Нет, кстати, я думаю, колечки я не буду искать сейчас. У меня их нет. Сначала вставляю туда ударник, потом поршень, и потом буду одевать редуктор. Но почему я это делаю? Потому что я все равно буду ствол вскрывать. Соответственно, потом колечки привезу, ну, чтобы ничего не потерялось, чтобы все было собрано. Ну, смотрите, народ, в общем, по этому отбойнику скажу так. У меня же не секрет, да, что у меня прямая связь с центральным макитовским сервисным центром. Этот отбойник у меня в первый раз в ремонте. И вот эти посторонние шумы, ну, естественно, я как мастер, который ни разу в жизни не ремонтировал именно эту модель, естественно, нормальный мастер, не зная, в чем проблема, посоветуется с теми, кто знает. Я посоветовался, позвонил в центральный сервис Макита и узнал, что если появились посторонние звуки, то вот я проверил, гильза ходит вперед-назад, да, вот этот осевой люфт, да, не осевой, ну как его назвать-то? И это означает, что вот мастера на Маките, они вот эти вот все уплотнители, все резиночки, вот это вот, вот смотрите, белое вот это вот колечко, оно тоже, его надо менять. Короче, все резиновые кольца мы будем менять. Ну, естественно, на поршнях, вот на этих, на ударнике колечки тоже поменяем. На байке поменяем, все поменяем. Я зачем, не знаю, но зачем-то вот эту железную большую шайбу, не знаю, где она здесь стоит, тоже поменяем. Возможно, колечко могло, да, допустим, гильза туда-сюда ходить, могла набить вот здесь вот какую-то там канавку. То есть ее я тоже взял. Все это стоит денег, запчастей, бюджет ремонта где-то порядка 10 тысяч. Я еще точно не подсчитывал, потому что, ну, на якоре 203 оригинальный подшипник НТМ, нижний подшипник 6200. Все это оригинальное, все это реально стоит денежек. Поменяем, поставим новое. Здрасте. Здрасте. Вы газонокосилки ремонтируете? Ну, у вас какая косилка? Колесная, ручная, триммер, электрический, бензиновый? Ручная. Ну, я имею в виду, как триммер он считается, с леской. Так, теперь выяснили. Теперь фирмы какой? Он у вас с собой? Конечно, ну тогда приносите, посмотрим. Сейчас принесу. Значит, получается, бюджет ремонта этого отбойного молотка порядка 10 тысяч. Опять-таки, я вскрываю его в первый раз. Для начала, я думаю, мы, скорее всего, откроем вот сам наконечник ствола и попробуем вынуть все оттуда. Но есть подозрение, что вот эту металлическую шайбу, чтобы поменять, придется вскрывать ствол. Ну, разберемся там. Посмотрим, что да как. Попытаемся вытащить. Да, очень неудобно с этим перфоратором, отбойным молотком возиться. Вот смотрите. Вот сразу вижу. Да, кстати, смазку тоже заменим, поэтому каждую детальку я вытру аккуратно, начисто, чтобы удалить старую отработавшую смазку. Потом еще придется выяснить, какая именно смазка туда ставится, кладется. Вот здесь я вижу
есть какое-то резиновое уплотнение. Я думаю, так как эта резинка у нас работает непосредственно с пикой, ой, с бойком сюда, то я думаю, ее просто необходимо поменять на новую. Ну и мастера на Makita мне так и сказали. Они сказали, что резинки, не жалей денег, меняй обязательно, обязательно все. Так, народ, вот оно колечко. Его тоже ставим новое. Ну, хотя вот это я не вижу смысла новое ставить. Дальше что? Вынимаем гильзу. Ну, как интересно. Так, вот это, я так понимаю, белое кольцо, его тоже надо менять будет. Я понимаю, вот оно, да? Я думаю, есть смысл намазать, навалить смазки сюда, да, как бы, чтобы она разошлась. Это одно, мы туда навалим смазочки, и она сюда попадет, да. Но изначально, чтобы в процессе ремонта так, этот узел у нас готов. Одеваем одно колечко сюда. И на поршень еще одно колечко. Смотрите, народ, в этот отбойник смазка идет желтая такая, но она жидкая-жидкая. У Makita есть желтая густая смазка. Вот та моя Shell, она тоже не подходит. Говорит, либо жидкая такая, жидкая-прижидкая есть желтая смазка, либо черная смазка такая у Makita есть, которые в СДС Максовские они используют. У меня ни такой нету. Я принял решение, буду использовать смазку оригинальную бошевскую. Она именно имеет ту необходимую консистенцию, именно жидкая-прижидкая. Это, конечно, дороже, чем макитовская смазка, но я думаю, что это не пустая трата денег. Якорь вставляем. Крыльчатка. Не забываем про шайбу. Закручиваем гайкой. Аккуратно зажимаем червяк якоря. Я вот газовым ключом зажал и осторожно, чтобы не провернуть его газом, чтобы не повредить зубья якоря. Затягиваем крыльчатку. Если мы не затянем крыльчатку, то она может открутиться, у нас двигатель перегреется и сгорит. Это
первостепенная задача, обязательно надо сделать, чтобы все было хорошо. Теперь, я думаю, можно устанавливать кривошип и редуктор. Шатун предварительно смазал, попадая игольчатым подшипником, одевая его на эксцентрик кривошипа. Все, устанавливаем наш редуктор. Не думаю, что нужно бить молотком, но здесь этого не избежать. Вот эта крышка силуминовая, она достаточно хрупкая, поэтому важно ее не повредить. Вот, якорь встал на место. Длинными болтами прикручиваем редуктор. Ну вот поршень у нас сел на кривошип. Редуктор мы прикрутили. Вот так собрали. И вот теперь устанавливаем такую стальную шайбу металлическую. И теперь можно одевать нашу гильзу. Да, бошевская желтая смазка тоже такой имеет достаточно жидкую практически консистенцию, поэтому сюда она должна подойти нормально. Ну, во всяком случае, бошевские мастера в отбойные молотки эту смазку кладут. Одели вот прокладку, вот она, такой как бы кармашек, вот здесь тоже совмещаем правильно и устанавливаем. Вот таким образом болтами сейчас притянем ствол. Значит, затянули болты изо всех сил. И теперь берем ударник, на котором я колечко тоже заменил. Смазали поверхность, куда его опускаем, и туда опускаем. Теперь вот эту штуку я здесь тоже внутри кольца, помните, заменил. И опускаем вот этой фигней туда, в сторону ударника. Ну, во всяком случае, на схеме так. Вот он. А вот этот вот болт ударный у нас вот этим носиком почему-то по схеме идет сюда, в сторону ударника. Ну, тут и видно, да, он как бы набит именно от пику. Единственное, что я бы все-таки смазал предварительно. Вот мы вставили болт ударный. И вот что интересно, да, вот здесь вот колечко вот это резиновое мы поменяли, вот это уплотнение мы поменяли. Сейчас я еще немножечко смазки сюда добавлю, смажу, потому что все-таки, мне кажется, она здесь должна быть. И сверху вот так закрываем и тоже затягиваем. Очень сильно, потому что здесь вибрация мощная, здесь удары же, здесь это очень мощный отбойник, поэтому затягиваем изо всех сил. Я не знаю, сколько именно туда надо класть смазки в ударный механизм, но мне почему-то кажется, что нужно поставить вертикально отбойный молоток вот на эту часть двигателем вверх, да, и вот в эту штуку, вот в эту емкость набить ее полную смазкой. И мне кажется, этого хватит. Здесь ее будет раскидает по всему редуктору, ее не должно быть очень много. Не знаю, всего я использовал 4 тюбика смазки. Теперь накрываем вот этой вот крышечкой наш кривошипный механизм. Закручиваем его болтами, прикручиваем. Вот эту вот штучку разместили на крышке. Вот так вставили, чтобы она вот так была. Провода туда заправили. И сверху вот рукояткой накрываем так, чтобы провода там не перекусывались. Следим за тем, чтобы они там ровно там располагались под этой штукой. Он, видите, закусано. Вот одной рукой не могу заправить, но сейчас сделаю. Устанавливаем щетки так, чтобы следом за щеткой вот эти шипики зашли. Вот назад как бы прокручиваем, убедились, что встало ровно, да, и закручиваем. Если не идет крышечка, не закручивается, значит вот криво пошло. Опять откручиваем. И в нужном, правильном положении закручиваем. Что-то не идет, значит что-то идет неправильно. После установок щетки не забываем, здесь какие-то резиновые хрени были вот так вот проложены, вот так. С другой стороны то же самое.
убедившись, что вентилятору ничего не мешает и что там ничего нет, я думаю, есть смысл включить, проверить, работает. Мне почему-то кажется, что вот эти вот дефлекторы должны быть со стороны редуктора, а вот эти вот дефлекторы должны быть со стороны крыльчатки. Почему-то я считаю так. Теперь вставляем нашу пику, фиксируем ее и испытываем. Для проверки возьмем фанерку. Ну, он сейчас еще мощность не набрал свою максимальную, потому что как бы смазка должна разойтись и заработать. Я думаю, посторонних звуков теперь при работе не будет, потому что гильза у нас пропал. У нее вот этот вот ход гильзы. И все расходники новенькие. Ну, тут одной смазки, конечно, бошевской ушло на приличную сумму. Ну, бюджет ремонта, вот так, я считаю, что десятка вполне хорошая стоимость, адекватная для такого ремонта. На этом с вами был Евгений Нестеров, отбойный молоток Makita HM1801. Всем спасибо за внимание, всем пока.